То есть каждый из бутылочек отдельный звук? Ну вот, сами смотрите. Смеющиеся суслики. Лентяй использует этот звук быстрее, чем вы его приготавливаете, мистер Шумовик. Надо это попробовать. А куда делся Крошка? Крошка, где ты? Нет! Мои звуки, мои прекрасные звуки. Вы понимаете, что вы натворили? Вы перемешали все мои звуки.